каминчик. Каминчик. Так. Сегодня на улице солнечно, ну нет, прохладно, но очень солнечно. А дома-то, конечно, прохладно. Поэтому приходится растопить камин, нашу печурочку. Ну вот скажите мне, почему? Почему на этот огонь все время хочется смотреть, смотреть и смотреть? Вот бесконечно можно смотреть на огонь. Он и успокаивает, и какие-то мысли. Ну, просто какое-то чудо. Так. Как-то не очень. Ого. Ого. Интересно. И здесь так просто камин не растопишь. Очень плотные дрова. Тут и каштаны, и какие-то деревья очень плотные. Древесины. Так что просто со спичкой и бумажкой не растопишь. Здесь такие продаются специальные кубики из какого-то вещества, пропитанные, ну, наверное, каким-то горючим, какой-то горючей жидкостью. Вот этот вот кубик я положила, и вот так вот разжигается камин. И мы сегодня посидим, посмотрим на огонек и почитаем. Пока не знаю, что мы почитаем. Сейчас я что-нибудь придумаю. Просыпаюсь давеча, голова гудит, тело ломит. «Миколка!» — кричу. «Миколка, неси шельмец рассолу скорей!» Но молчит Миколка, не отвечает. «Где тебя, изверг, черти носят?» Но тишина. Запропастился Миколка. Я, понятное дело, серчаю, свешиваю ноги с палатей. «Миколка!» — ору. «Отвечай, коли кличут! Аль на каторгу захотел, аль в кандалы!» А в доме будто вымерли. «Глашка!» — зову. «Глашка, подь сюда, кобыла кривая! Да шампанию мне волоки!» Но нет Глашки. Тихо, половица не скрипнет. Только голова гудит, да мурашки под сорочкой бегают. Зябко. Смотрю на печь, а печь-то не топлена, ставни не затворены. Что такое, думаю? Бес их всех забрал, али революция какая приключилась? Где ж вы, ироды? Давно роск не нюхали, ух, запарю. А у самого внутри стыло, муторно и так худо, что хоть под икону ложись. Перебрал накануне с Акадием Памфутичем, как есть лишку принял. Ну ладно, думаю, только я себе в себя приду, устрою им варфоломеевские ночи. Вдруг чую, дверь тихонечко отворяется, и кто-то в опочивальню ко мне на цыпочках, крадучись, входит. «Кто здесь?» — окликаю. «Ты, что ли, Главушка? Ты, бесова баба? А ну, подь сюда, трепать тебя буду и Миколку клич!» Только прикрикнул я, как вдруг колокола. В голове будто к заутрене зазвонили. Проморгался, смотрю, на диване я, одеяло на полу, заиндивел весь, и жена надо мной. «Коля!» — шепчет. «Коля, тебе с работы звонят. Слышь, я сказала, у тебя температура. На вот!» И прикладывает к моему уху трубку телефонную. А там босс вовсю разоряется. «Николай!» — орёт. «Где тебя черти носят? Отчет мне!
Когда принесешь, шельмец ты эдакий, аль под сокращение захотел. Вот и не верь после этого в сны вещи. Рассказ Эдуарда Резника.